Конечку не посмотрите, Николай Павлович. Сделайте одолжение. Славный, славный коньячок. Ссылки, знаете ли, ему очень не хватало. Там как шарахнет минус 50. Понимаюсь. Понимаюсь. Собственно, не о книжке речь. Вся суть тут в услуге. И вы ее можете нам оказать. Чем могус? Чем могус? я о слове данном партии, собственно, вот Сохранить на краткий срок узелок Не четыре или три, или два, Он не просто ерунда. Осторожней, Бога рад! Это только всего Да-с, да, да, да мы запрячем. И... не трясите, я прошу. Понял вас. Сердце Сердь и не А для книг-то он тяжел. Осторожней, говорю, в третий раз. надеяться на ваше живейшее участие. Чем могу, чем могу. А вы не жалеете, Александр Иванович, что бросили университет? А у меня нынче иные университеты, милый мой. В бочке из-под капусты. Виноват. В бочке из-под капусты. Везли меня из якутской ссылки. Знаете, какие повсюду там ледяные пространства? Россия! Ледяная пустыня, по которой много сот лет как рыскают волки. У меня, знаете ли, с якутской губернии одна категория. какая -с? Категория льда! Льды Якутской губернии, их я, знаете ли, ношу в сердце моем. Лед отделяет меня, во-первых, как нелегального человека, живущего по фальшивому паспорту. А во-вторых, именно там, в Якутии, впервые созрело во мне особое ощущение, что будто даже когда я на людях, я над ними, неизмеримо над ними, воздену руки и... Воснешься, ударишь, когда лишь Ты жмешь кое где посильнее, и люди живые а клавиши послушные воле моей. От рук этих ловких зависела тональность слов и сердец, сядешь. Композитор, я истина, я есть дирижер, я творец! серебряный век. Бог умер, умер, вы слышали? За нотами сверх человек. Играйте же складно, товарищи, Мой революционный идет. Вы только послушные клавиши, Прицелятся пальцы и бьют.